В церкви «Живые камни» состоялась очередная встреча участников проекта «Давай дружить». Каждая встреча проходит по-особенному и в своем неповторимом стиле. Юбилейный шестой в этом году вечер в стиле милитари объединил братьев и сестер с разных церквей и городов Украины. Военная тематика приурочена ко дню освобождения Украины. Музыка того времени, фотографии, игры и, конечно же, военная горячая каша. Все способствовало тому, чтобы приятно провести время, приобрести новых друзей партнеров в Служении, а возможно и встретить того кого Господь приготовил в супруге можно сказать что у нас сегодня юбилейная встреча потому что это мы целый год это шесть проектов в течение года вот не просто все было по-разному сложно и ну, всяко было и ну, Бог благословлял расширял новые Вот. А сегодня тема у нас военная. Мы решили взять такую тему, потому что это освобождение Украины, освобождение Киева, форсирование Днепра как раз в октябре, в ноябре. Вот Решили об этом вспомнить, взяли музыку, приготовили военно-полевую кухню, игры у нас будут тоже военные. Вот в таком ключе, в основном, конечно, мы направлены на то, чтобы люди общались, приобретали новых друзей, знакомились, проводили хорошо время. А нужно ли бороться с недостатками. В данном случае речь шла не о грехах, не оставила многих сидящих в зале равнодушными. Обсуждали больше взаимоотношения в семье и проблемы, которые возникают между супругами, проживших вместе много лет. Женщина должна готовить, потому что она заботится о, чеке. Если, женщина, если у нее пропадает желание готовить мужу любимому, то надо разобраться в причине. Первое – устранить эту причину. Если это говорится о том, что мужчина должен готовить, это тоже поддерживает, но это должно быть э, иногда, ну, по праздникам, чтобы побаловать жену. А в принципе этим должна заниматься жена. Нам, христианам, нужно учиться смиряться. Мы научились, мы услышали, нам понравилось побеждать, нам нравится быть свободными во Христе Иисусе, но на самом деле э, мы должны, женщины, христианки, учиться подчиняться и быть в послушании у мужа, и быть вторым, быть за мужем. Для многих этот вечер стал настоящим праздником общения с разными христианами в присутствии Духа Святого. Проект получил отклик от пасторов из других городов. Светлана Кобалова приехала, чтобы перенять опыт и начать создавать проект на территории церкви "Новый час" в Бердичеве. Я церкви "Новый час" в Бердичеве. Веду сейчас планирует церковь церкви создать служение такое же, как здесь, давай дружить. Любое отношение начинается с дружбы. И даже ну, вообще, семья создается, опять же, самое лучшее для христиан. Чтобы все было правильно по-христиански, надо начинать все равно с дружбы. Потому что больше мы можем о друг друге узнать именно в дружеском общении общаемся в компании, мы больше раскрываемся. Поэтому так, ну, вот такие встречи, они очень важны для христиан. Именно и те, которые хотят вступить ну, как бы, да, в брак, и те, которые просто хотят найти себе друзей. Следующая встреча участников проекта «Давай дружить» – карнавальная. Она состоится 29 января. Специально для первого христианского телеканала CNL Анаит Агабабова, Киев, Украина.